Всем огромный еще раз привет. Я поздравляю вас с началом весны. Наконец-то мы пережили эту зиму. Сейчас пойдут теплые деньки, будет все расцветать. Мы будем расцветать и пахнуть, и улыбаться. Вот, мел храповский, собственно, и паста. Пасту я показала. Вот, комочек так и не разошелся. Ладно, бог с ним. Давайте сначала так хрустанем. Просто пахнет прям.
вкусно. Очень вкусно. Залипает. Но классно вообще. Храповский сразу впитывает. Вот. Ну все, ребят. Я погрызла. Сейчас побегу я за ребятами. А потом выложу. Все. Давайте. Все, пока.